Скажи, где ты находишься? Я на своей даче, если что, под Москвой недалеко. Я тебя умоляю, иди назад, алло. Вы что, совсем больные, алло, идите обратно. Бля, Оль, ты больная? Я не хочу на это смотреть, нахуй. Ну что, здорово, пацаны. Как обещал, снимаю влог из Исландии. Сегодня первый день. Прилетели мы вчера, но снимать я ничего не стал, так как было достаточно темно и ничего не увидите. Вот, сейчас мы поедем к водопадику. Вот, ну а пока буду показывать, где мы живем и где обитаем. Вот такой примерно у нас открывается вид из окна. В общем, довольно живописно здесь. Ну и достаточно ветрено. Ну а живем мы вот в таком домике. Ну, домик — это бывшая школа, я так понял. Сейчас проведу вам небольшую экскурсию. Тут у нас первый этаж. Тут у нас раздевалочка. Все разуваются, раздеваются. Никто в верхней одежде не ходит. Не знаю, что здесь на первом этаже находится. Но все обитают на втором, короче. Так, ну а тут типа жилые помещения. Вот в таких комнатках живут люди. В принципе, нормально. Довольно неплохо. Вот тут живу я. Условия, в принципе, очень даже хорошие. Также отличный вид из окна. В целом, пока все нравится. Посмотрим, что будет дальше. Там у нас дальше третий этаж. На третьем этаже я пока еще не был. Буду, возможно, чуть позже. Здесь у нас туалет. 2 туалета. Вот так вот. Опа. Умывалочка. А тут у нас душевые. То есть с этим тоже все нормально. Можно душик принять. Ну а тут, короче, кухня. Вся утварь. Можно готовить. И вот сейчас себе чайку, наверное, заварю. 2 стиральные машины. Ну и типа чилзона. Ну что, рассказывайте. Приехали к Саньку на дачу. Чисто починить. Я сейчас сказал, что мы уже в Исландии. Мы приехали, значит, в Исландию починить. Это на монтаже, да? Нет. Сейчас поедем, куда мы сначала поедем? На водопад, да? Ну, я сказал, что на водопад, а потом в бассейн вроде как. Да, сначала, значит, поедем кидаться с обрыва, а потом, кто выжил, пойдем в бассейн купаться. А я не пойду. Короче, меня же видно, да? Да, вообще нормально видно. И бугобоса видно. Можешь рожи кривить. Короче, ну мы поехали. Все, пока. Влог закончился. Try to feel it inside, but the fire that we had's all gone. Sometimes I think about why as the sand in the hourglass runs. I try to keep it in line, maybe I'm just not the one. But you know I would, but you know I would, but you know I would keep it undercover. We could have each other. Как тебе Исландия на первый взгляд? Видите, хорошая природа. Все хорошо. Москва сюда еще не летала. Ну что ж, добрались мы до первой остановки. У нас вот здесь вот в горной местности. Сейчас поснимаю вам немножко видов. Конечно, ощущение такое, что немножко текстурки сзади не прогрузились, и как будто это реально все не настоящее, но
Выглядит это очень завораживающе. Очень много гор. Прям вот в дороге встали. Здорово, как дела? А я тебя знаю, кстати. Пойду подойду поближе к обрыву, надеюсь, я не наебанусь. Если что, пацаны, сорян. Озвучку кто-нибудь за меня продолжит. Скала? Я думаю, мы не столько весим, чтобы она порвалась здесь, сори. Оля! Оля! Я тебя умоляю, иди назад, алло. Вы что, совсем больные, алло, идите обратно. Я только вчера рассказывал, что здесь люди прорываются, потому что лес Бля, Оль, ты больная? Не, блядь. Знаешь, зная тебя, ты можешь и тут упасть, если честно. Я не хочу на это смотреть, нахуй. Нахуй надо, блядь. Я ебал. Пизду, блядь. Ну вот, собственно, мы и добрались, чтобы вы понимали. Зрелище, конечно, завораживающее. Типа, я так понимаю, это предупреждение, чтобы не ходить туда к обрыву. Близко и не снимать. А сегодня такой человый день, да, не особо напряженный в плане посещения мест. нужно адаптироваться к местности. Ну, я бы не сказал, что прям сильно климат отличается как бы вот от российского. У нас тепло, а там холодно. Там нет ветров, здесь есть ветров. И плюс перелет тяжелый, целый день, грубо говоря, убиваешь на перелет. Ну, нужно немножко отдохнуть. Самый тяжелый перелет для меня был в обратку из Японии 10 часов лететь. Вот это тяжело реально. Привыкший, но все равно в целом обычно небольшой отдых такой нужен. Нежели мы сегодня поехали бы на 500 с лишним километров и там люди просто подыхали. Ну да. Ну, я просто на сколько заезда? 28-й, что ли, заезд? Много людей, да, ездит? Ну, не то, что много, потихонечку мы это все раскручиваем. Ну, для России просто это считается дорого. То есть никто не гуглит тур в Исландию. А если загуглите, вы охренеете, потому что тур в Исландии стоит 400 тысяч на двоих. 400 тысяч на двоих? Просто вот гуглить и посмотреть. Мы говорим о ценах для двоих 120 тысяч, такие, а что так дорого? Это вообще... Да, не, ну, я кажется, лучше сам съезжу. 120 тысяч это достаточно дешево, если что, на неделю даже, Да, люди вот условно. не могут этого понять. Говорят, я сам съезжу, я сам себе арендую машину. Да не. Они просто смотрят, там, аренда машины, какая-то цена, там, посчитали, отели, столько-то, посчитали, там, вроде дешевле выходит. А то, что здесь бензин пипец как дорого, вот, да. Так, ну что, мы добрались до второй точки нашего путешествия. Так понимаю, это начало водопада. Ну, речки горной, даже не знаю, как правильно. Ну, короче, если телефон здесь упал, то все, пиши пропало. Этого достать ты его уже не сможешь. Это как Вика Картер свою утопила в Японии. Мы на катамаранах катались. Она бахнула. Поэтому я буду все... Водопад, он называется водопад потерянных детей. Мост был просто деревянный. Вот эти бруски, которые мы видим снизу, это была основная опора этого моста. Ага. А здесь повышенная влажность, потому что водопад и влага поднимается. Собственно, из-за чего и изменил этот мост, когда здесь было много китайцев, здесь не рассчитано, что здесь будет много людей, а он, собственно, и обвалился. И много людей погибло. Ну, не очень много людей погибло, но вообще в целом вот этот водопад, он считается водопадом потерянных детей. Из-за того, что здесь дети бегают, и если здесь сорваться, кажется, то, что он не очень дикий, но об камни тебя размалывает так, Да что не, ну мне найти кажется, невозможно. вот просто острые углы камней, даже не обычное падение, вот. Ты так стоишь и упал, уже может быть смертельным для тебя, да. Убьет, но тебя просто не найдут. Здесь от тебя не остается ничего, потому что тебя по камням просто вот размалывают. Ну вот. да, согласен. Вот такая вот печальная... Желательно здесь не падать, но в целом сейчас он крепко сделал. Ну блин, все равно. Как бы страшно немножко. Так скажем. Вот так вот. Наука такая, следите за своими детьми, чтобы они не упали так с моста. Что, а куда у нас дальше? Дальше пойдем вверх? Дальше можно пройти на лавовое поле. Лавовое поле сейчас будет, пацаны. Пытаюсь поймать на себе фокус камеры. Она постоянно от меня уезжает. Погода здесь на самом деле контрастная. То есть внизу ты стоишь, тебе холодно, но поднялся вверх на солнышко, тебе уже жарко достаточно. Ребятки, стоим на остатках лавы Рили. Прям вот видно, как она... Ну, если обратите, вот волнами, да, как она плывет, когда и застывает. О, это лава! Горим! Ну и напоследок вид еще сниму вам. Напоследок сниму и прыгаю, короче.
Давай я тебе сниму. Ну что, короче, насмотрелись мы на природу. Сейчас пойдем есть, я так понимаю. Посмотрим, что за местная кухня здесь, да? Идем жрать, жрать. Жрать идем? Отлично. Говорят, там есть какой-то безлимитный суп. Сейчас будем пробовать. Он не то, что безлимитный, там добавку бесплатно. Ну, типа, ты берешь один раз и можно добавлять его. Ну, типа, нет, 2 порции за 1 цену. Да? Сука, наебалово опять. Я думал, сейчас халява будет какая-нибудь. Ну ладно, посмотрим, что дают. И выглядит это примерно вот так. Сейчас покажу. Вот там вот. Ресторан, кафе. Да, кафе, ресторан среди горы. Просто. Где рядом ничего вообще нету. Вообще интересно, как они существуют. А, ну у них типа крыша, я смотрю, сделана из специального материала, типа на солнечной батарее, да, держится все. Да. Ладно, посмотрим, прикольно. Так, ну что ж, мы зашли в ресторан. Короче, система здесь такая. Ты берешь себе первое, второе, и добавка супа, короче, бесплатная. Если ты не наелся одной порции, ты можешь прийти и взять еще. А я себе взял, ну, довольно скромненький обед. Это суп, макарошки с подливкой какой-то, ну и попить. Все это вышло, ну, примерно 1900 рублей. Но, вы скажете, дорого. Но, если я не наемся, я могу пойти взять еще раз. Поэтому в этом плане огромный плюс. Так что вот так вот. Попробуем сейчас на вкус, как это выглядит. Потом вам расскажу, насколько вкусно готовят в Исландии. Ну что, короче, сходили мы, покушали. Все было довольно вкусно. Но самое вкусное было из того, что я съел, это хлеб. Хлеб здесь просто фантастический. Какой-то. Про то, что ты покушал на фоне туалета? Да. Я хотел еще на самом деле про туалет отдельную вещь сказать. Так. Самое забавное, что в этих туалеты в горах с центральным, я так понимаю, водостоком, ну то есть нормальная обычная вода, проведена канализация. Да. Еще отдельно есть туалет для инвалидов, чтобы вы понимали. Обычно в туалетах написано: не бросайте бумагу в туалет, бросайте в корзину. А здесь везде написано: не бросайте, блин, бумагу в корзину, бросайте в туалет. Самое забавное, что все корзины здесь просто в бумаге, блядь, завалены. С такой огромной горой. Кстати, да, я так понимаю, у них тут своя специальная бумага, которая очень быстро, типа, разлагается в воде, и проблем с забиванием нет. Короче, я доволен. Вот. Ну а сейчас мы едем, я так понимаю, в бассейн плавать, да? Вот. Город Барганес, 4000 населения. 4000 населения! Один из крупнейших городов, между прочим. 4000 населения. Примерно мой район, реально, в Москве. Вот, ладно. Давайте. Ну что ж, добрались мы до места назначения, а именно до бассейна. Сейчас пойдем купаться. Вот. Бассейн находится в довольно интересном месте. Сейчас я вам покажу, но здесь прям... Это океан или что это такое? Фьорд? Да, это фьорд. Фьорд, сейчас покажу, да, как он выглядит. Покажу здесь сейчас, покажу, где находится бассейн. Бассейн находится вот в таком живописном месте. Сейчас будем смотреть фьорд. Как выглядит фьорд. Отливом, да? Как раз можно снять, вот реально, что можно снять фьорд при отливе. Угу. Потому что не сможешь объяснить человеку, что такое фьорд, если это прям вот не показать наглядно. Угу. И когда мы выйдем с бассейна, ты увидишь фьорд заполнен. Это два совершенно разных вида. Ну. То есть ты здесь вот заполнен, ты снимаешь, думаешь, какой красивый залив океана, да? Ну да. Домики все на берегу. А когда отлив, получается, что перед тобой просто поле. Все, влажное поле, прошел дождь, какая-то грязь. Его можно просто пройти. Come, let's watch the rain as it's falling down. Да, примерно как у меня дома в ванной в Москве. Примерно в такой же температуре. У тебя отключили воду. Ну вообще да. Объективности ради, да, мы отключили. Come, let's watch the rain as it's falling down. Sunlight on your skin when I'm not around. Эй, красотка, не хочешь ли поплавать вместе со мной, а? А говорят, что в Исландии никто не болеет. Я буду первым. Come, let's watch the rain as it's falling down. Ну что, ребят, покупались мы, попарились, с горки покатались, поплавали, я понырял, всю жопу отбил, лицо отбил, спину отбил, весь нос полной воды, вот. Немножко устал, выпил протеиновый коктейльчик, и сейчас мы поедем домой. Сегодня такой коротенький день, будем отдыхать.